Без трапеции. А блин, ты что? Вы что, прям в трапеции гоняете? Да, да, да. В смысле? Мы уже готовы сразу. Да, не снимать, чтобы ну, она... Ну, удобно мне завтракать очень удобно. Ты знаешь, за тарелку, она... очень удобно, да. И самое главное, ты всегда худеешь. Блин, мне надо, короче. Ты не худеешь, да, братан. Не худеешь, а выглядишь как худой. А, выглядишь как худой. Ну, что ж, ты нужно. Я слышал, есть какая-то новость, что называется гидрофойл. Да, есть, короче, гидрофойл, который битсерфинг соединяется, и ты все время как на волне. Ну, тебе понравится. Не надо, Серж, не надо. Ты слишком стар уже для этого. Залый, блин. Повели, давай. Пойдемте, пойдемте. Все, уламываем его, короче, и показываем. Розовым, розовым. Мы знаем, блин, ты как бы... Я думаю, что... Мы знаем, что ты в тренде. Поэтому подобрали тебе розовый. Серж, нет, просто это Москва, понимаешь? А я думал, что будет голубой. Вон, смотри, тут наклейки. Голубой это кайтовый. Смотри, Decision малый, вон. Нормально. Нормально, нормально. Да, подойдете? Нормально. Вот, а его? Давайте. Он большой. Такой длинный, толстый. Ого, доска тут метров 500, наверное. Такая нужна, да? Да. 155, офигеть. Точно такая, да? Ты когда-нибудь в жизни катался на 155? Да ладно, специальные доски для полубёрки. Да, да. Нет, я такой не катался. Ты будешь тут кататься, я сяду на нос и буду уже снимать. Все в цвет, Серж. Что, погнали на газон, соберемся это дело? А, еще собирать. Зашло. Самое сложное в гидрофойле – попасть в дырку. Трюк выполняется профессионалами. Мертвецкие. Че, на крыльях не катался? Ни разу. Ни разу, да? Ну давай с матчасти. В общем, это называется мачта или нога. Угу. Вот, поэтому сломал ногу, у нас нога... Отдал. Да. Отдал вот, свою. Муж должен две. Вот, это как на самолете. Вот представь, что это самолетик, это у него фюзеляж называется. Переднее крыло, заднее крыло. Заднее крыло еще называют стабилизатором иногда. Вот здесь стабилизатор вот такой, ведь снизу есть. В общем, принцип очень простой. Переднее крыло создает основную подъемную силу, заднее просто как бы его стабилизирует. Вот. Так как плотность воды плотнее воздуха, ты взлетаешь. Вот весь принцип. Чем больше скорость, тем плотность увеличивается, и ты взлетаешь еще. Главное контролировать. В общем, все изи. Вообще просто, у нас все понятно. Вообще. Даже, как сказали бы... англоговорящие люди, no any explanations are necessary. Oui. Оля. Оля. Первое, самое главное, что надо научиться, как с этим ходить вообще. Ну, тупо просто пройтись. Тупо, это доски, тупо это на, очень... голову, на, ну, на голове, заносить воду, да. Давай, Сережа. Сева, ты живой, Сева? Че вы меня бросили? Ты живой, братан, ты че? Что случилось, Сев? Тяжелая. Как тяжелая? Тяжелая. Да хорошая, на весе 2 килограмма. Все, только втроем, парни, не бросайте, пожалуйста, больше. Пошли дальше. А то бросили, товарищи. Тяжелая, видишь? Если что, не поминовали их. Да, хорошо. Ну, тут закрытая акватория, мы тебя найдем. Ну, так раз, парус, да, бухнете и все. Да, парус подписан, так что познание, да. Все, удачи. Спасибо. Все, знаешь, чем мне здесь нравится? Ты здесь не обгоришь. Здесь вам не Маврики, здесь климат иной. И тучи идут от нас за одной. И за порывом снова приходит порыв. И нужно, конечно, пятнашку качнуть. Ведь мы выбираем трудный путь. Опасный, как военная тропа. И нужно, конечно, пятнашку начнуть, ведь мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.
помнишь, мы с тобою катались часами напролет под шум прибоя. Это лето не вернуть уже, я знаю. Но когда печаль в моей душе, я вспоминаю. Кай ты парус, в этом мире только мы одни. Лешка, август, мы в гидронову влюблены. Дева, парус, в этом мире только мы одни. Лешка, август, мы в гидронову влюблены. Здесь вам не Маврикий, здесь климат иной. И точки идут одна за одной. И друга ты не бросишь в беде. Доску в руки берем, и шагу назад. И от напряжения колени дрожат. И сердце готово на ветер бежать из груди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем. И только немного завидуешь тем другим, у которых блешка еще впереди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых блешка еще впереди. Пара-бара-бам, ба-бам, пара-бам, бам-пам.